17 эффективных способов избавления от разных видов кашля. Первый. Нарежьте редьку маленькими кубиками. Положите в жаропрочную кастрюлю и посыпьте сахаром. Запекайте в духовке 2 часа. Образовавшуюся массу протрите, отожмите. Сок перелейте в стеклянную емкость. Принимайте по 2 чайные ложки 3-4 раза в день перед едой и на ночь перед сном. Вырежьте в черной редьке сердцевину. Влейте в выемку немного меда. Через несколько часов редька пустит сок. Образовавшийся сок пейте 3 раза в день. Взрослые по 2 столовые ложки, дети 4-14 лет по 1 столовой ложке. На ночь пейте по 200 мл теплого молока, растворив в нем 1 столовую ложку меда. Второе. Вареные и печеные груши – прекрасное средство при сильном кашле и удушье. Отвар сушеных груш утоляет жажду при высокой температуре. 1 стакан измельченных сушеных груш залейте 500 мл воды, варите 20 минут, настаивайте укутав 4 часа, процедите. Пейте по 100 мл 4 раза в день за 30 минут до еды. Третий. Для облегчения отделения мокроты пейте брусничный сок с медом или брусничный сироп по 1 столовой ложке несколько раз в течение дня. Одновременно пейте вместо чая отвар из листьев или сушеных плодов клубники. Четвертый. При сухом кашле проводите ингаляции. Измельчите и смешайте 1 столовую ложку листьев эвкалипта, 1 столовую ложку цветков календулы и 1 столовую ложку корня солодки. 1 столовую ложку сбора залейте 200 мл крутого кипятка. Настаивайте 5-10 минут. Затем вдыхайте пар. Детям первых лет жизни ингаляции делать нельзя. Не рекомендованы они и при высокой температуре. Пятый. Для лечения застарелого кашля применяйте компрессы. Смешайте 1 столовую ложку муки, 1 столовую ложку сухой горчицы, 1 столовую ложку подсолнечного масла, 1 столовую ложку меда и 1 столовую ложку водки. Подогрейте смесь на водяной бане, постоянно помешивая. Получившееся тесто нанесите на марлевую повязку и приложите к груди. Сверху накройте полиэтиленом, укутайте теплым шарфом. Держите до остывания компресса. Шестое. Измельчите 2 спелых банана. Залейте 200 мл горячей воды. Кипятите 10 минут. Процедите. Добавьте мед. Пейте в теплом виде. Седьмое. 100 мл свежего сока редьки или моркови смешайте со 100 мл молока или медового напитка. Пейте по 1 столовой ложке 6 раз в день. Восьмой. Смешайте 1 столовую ложку уксуса, 1 столовую ложку оливкового масла и 1 столовую ложку камфоры. Пропитайте этой смесью шерстяную ткань и приложите к груди. Девятое. 10 плодов фиников залейте 500 мл воды и варите 30 минут. Процедите, отожмите. Пейте в горячем виде при сухом кашле. Можно сварить 6-7 сушеных фиников в 200 мл молока. Десятое. 30 граммов изюма настаивайте в холодной кипяченой воде 45 минут. Откиньте на дуршлаг. Изюм съешьте перед сном, запивая горячим молоком. Средство помогает даже при сильном кашле. 11. От детского кашля избавит такая смесь. Натрите на мелкой терке 1 яблоко, 1 луковицу и 1 морковь приблизительно одинакового веса. Добавьте 2 столовые ложки меда. Хорошо перемешайте. Давайте детям по 1 чайной ложке в теплом виде 4-5 раз в день. 12. Смешайте 2 столовые ложки тертых яблок, 2 столовые ложки меда и 1 столовую ложку тертого лука. Принимайте в теплом виде по 1 чайной ложке
4-7 раз в день. 13. Прекрасное средство от кашля – чай из калины с медом. Измельчите и смешайте 1 столовую ложку сушеных листьев смородины и 1 столовую ложку липового цвета, 1 столовую ложку сбора, залейте 200 мл кипятка. Настаивайте 30 минут. Пейте в теплом виде, как чай, 3-4 раза в день. 14. Смешайте 300 граммов сливочного масла, 300 граммов меда, 200 грамм сахара и 100 грамм натурального масла какао или порошка какао. Нагрейте на водяной бане, помешивая, но не доводите до кипения. Когда масса станет однородной, снимите с огня. 1 столовую ложку смеси разведите в 200 мл горячего молока. Пейте в горячем виде 3-4 раза в день и обязательно на ночь. 15. Смягчить кашель и облегчить выход мокроты поможет такой рецепт. Смешайте 2 столовые ложки меда и 2 столовые ложки спирта или водки. Добавьте 1 сырой желток. Принимайте смесь по 1 чайной ложке 3 раза в день перед едой. 16. Огненное молоко от кашля. 10 луковиц нарежьте кубиками. Измельчите 1 головку чеснока. Залейте 500 мл молока. Варите до размягчения. Добавьте в смесь мяту и липовый мед. Настаивайте 1 час, процедите. Пейте по 1 столовой ложке несколько раз в день. 17. Леденцы от кашля из меда и имбиря. 250 граммов меда и 1 чайную ложку измельченного корня имбиря. Положите в кастрюлю с антипригарным покрытием и варите до загустения. Готовой смеси дайте немного застыть. Разделите на 15 леденцов. Съедайте 2-3 леденца в день. Через 3-5 дней кашель пройдет.